Всем привет! Сегодня я делаю видео о э, теме коллекции Little Pet shop». У меня сейчас на данный момент 23 Pet shop. Ой, да, 23. Так, буду расставлять сколько лет. Надеюсь, вам будет видно. Так, первая коллекция, которая мне попалась в коробке. Это... Я прям... Сейчас. Прям вот перевод вот. Ну, я уже достала. Открываю сторонник. И это вот эти замечательные подшопы. Это из коллекции фей. У меня три петшопа из этой коллекции. То есть нам еще два подшопов останется. Смотрите. Вот такие всем прелестные такой вот очень красивый. И в вот с этим. Очень красивый. Но отдельно от них вот этот. Итак, с из них, как вы знаете, была бука. Сможем подальше. С вот этим розовеньким была вот эта розовенькая букашка. Прикольная такая. с вот этим была вот эта бакашка а уже с вот этим была вот эта букашка. вот такие мои вот такие вот коллекции смотрите буду у меня вот такие вот такие вот такие вот такие Дальше прям при вас вот застоишь шоков моих блестящих. Моих два Такая рыгуха. Вот тут она блестящая. Такая милая. Такой морж М -м -м. Цветы блестят и так дальше, прям для вас мы всех моих кадров. Я он один, без такой вот краб Я его прям для вас, опять Я вам сегодня покажу все, что у меня есть для и просто моих из коллекции с рисунками. У них три. Такая бабочка, я ее назвала бабочка. У некоторых из них просто издевается. Это реки. Черепаха. У этого, у этой собачки нет имени. Дальше прям вот все остается пчелы из коллекции малых ребенка. У меня только два пчелы. Вот такая обезьянка с маленькой обезьянкой. Вот. Прямо при кладу У меня точно все. А и теперь вот такой подшипничный иголочек. нет дальше из коллекции талантливых перерушек. такой жирафик кладут. Вот, вот. Такая кошка и такая пчелка. Ну а дальше самая обычная песня. Сердца, Рачок. Попугай. Вот такой вот. такой. Дальше вот все мои шопы. Дальше переступим, приступим к вещам опять. Это у меня есть такая одна открытка, у меня открыток больше нет.

а здесь феи. Так, он выглядит в закрытом мире. А второй каталоге просто огромнейший. И с другой стороны.

смотреть смотрите на коробку, там лежат все вещи для моих Это коробочка от этого карта. Приступим к вещам. Такой стол. Такая тележка. Такой поднос. Два. Два одинаковых. Уфа. такой торт. Такой, э, такой препятствие. Колыбель. зеленая ромбик. Чайник. Не, вот, вот, в этой коробочке также лежат <coughs> наклейки такая чашечка, Нет, не такие такие творожные, такой гель, такой ошейник, ну дальше такая чашечка и такая лопаточка, так дальше картончик который тут лежат это номера нескольких пришопов. Заклейки такая собака. Тут или куха. Вот Это значок. Вот Здесь еще да, И коробочка из стоит у меня промонтинг. Прямо храпка. Вот. Всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх. Ну и не забывайте писать мне ваши замечательные комментарии.